Народ, всем доброе утро. Сегодня видео постараемся убрать скрип на манипуляторе, на подъеме, на главном цилиндре. Получается так, что начинаешь поднимать, то есть в какой-то определенный момент происходит скрип, даже такие щелчки. Когда, с грузом, с бревном, например, начинаешь поворачивать, тоже такие мелкие щелчки такие, все щелкает. Начинаешь опускать, тоже самое щелкает. По инструкции нужно проверить все жидкостя. Так, тосол есть. Сейчас проверяем маслом, проверяем рулевую. Так, легкий осмотр, чтобы нигде ничего, как говорится, не капало, не бежало, не текло. Дальше что у нас? Завожу, приподнимаю стрелу, вот эту приподнимаю. Сюда ложу брусок, на брусок ложу опять стрелу и лезем туда. Там откручиваем эту гайку. Ключик у меня, благо, свой личный. Вот этот есть. Выбивать. Ну и дальше по ходу смотреть, какие там втулки, что и как. Да, и кстати, пойдемте посмотрим на стрелу, на работу по сварке. Так вот смотрим, да? Вроде тьфу-тьфу-тьфу. Вроде все нормально. Здесь у нас тоже, видите, все нормально. Тоже все нормально. Вот здесь сварка держится, все хорошо. Масло нигде уже не капает. А то вот здесь постоянно была лужица. Так что вот, ребят, приступаем. Напоминаю, тем, кто еще не подписан, подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. Пишите комментарии. Ну что, приступаем. Что, все проверили, все в норме, все хорошо. Код за выходные. 2 дня машина стояла. Ну, ушел воздух. Сегодня, так прохладненько. Что-то так прям поначалу, показалось лето. Жара такая была, 23 градуса. Местами разами 24. А сейчас что-то прям, вообще сейчас 3 градуса всего. И ветер такой прям, холодный такой, северный какой-то, не знаю. Вот, ну что, заводим. Вот, ребят, лампочка погасла, и сразу же вот такой легкий, маленький такой свист, его слышно, турбины. Сразу турбина начинает работать, прям такой свист такой небольшой. Так что так. Так, ладно, пойдемте посмотрим какой-нибудь брусок, все приготовим и начнем. Далеко ходить не нужно. Вот этот брусочек, я думаю, пойдет прям в самый раз. Самое то. Нормально. Все, сейчас качать воздух, приподнимаем. Сюда ложим этот брусок и все. Видите, все в ремонтах. Трактор меняет кабину, менял сцепление. То есть много там что делал. Так, ребят, ну что, пойдем посмотрим, что за конструкция получилась. Так, вот, положили на такой брусочек этот, на всякий пожарный, контрольный. Фиг ее знает. И там вот наверху. Пойдемте посмотрим наверх. Все, цилиндр ходит, пальцем его не зажало. Здесь не видно, да? То бы я вам показал. Тогда что было? То есть я видел вот там втулка, и я на нее вот так раз пальцем упирал, и она, одна половина стала крутиться. Ну что, сейчас думаем откручивать вот эту гаечку. Будем. Возьмем сейчас ключ, трубу и пробовать выбивать. Что, давайте посмотрим, что там. Конечно, здесь сейчас надо все протереть. Прям офигенно. Всего этого солидола. Так, еще палец не зажат, да? Но я еще не выбил там с той стороны. Шланги мешают. Сейчас я шланги, значит, отодвину в сторону. Так, и все, и вынем его. И все обсмотрим. Я там все протру. Все вымою насухо. Это от старого солидола. Короче, выбил я, да, палец. Стоит его вытащить вообще полностью или нет? Как вы думаете? Пишите в комментарии. И вот смотрите, значит, что мы тут видим. Вот видим, то есть вот трещинка, да? И вот. Должно это так быть или нет? Это я не знаю, честно говоря. Пойду я сейчас спрашивать. Приняли решение какое? То есть пальцы я трогать не буду. Я здесь потом тряпочкой протру. Ну так-то ничего вроде, да? Нет. Корябок нет, такого ничего. Но следы есть. Ну и как-то надо пробовать вытаскивать вот это все. Только, честно говоря, как? Я, честно, не знаю. Так, ладно, я сейчас здесь тоже вот удалю вот это все, солидол, всю эту грязь, песок. И здесь то же самое. Все вычищу, чтобы не пачкаться. Потому что сейчас начнешь и весь в этом солидоле будешь. Как бы не пришлось полностью цилиндр снимать.
Потому что как она вытаскивается, вот, честно говоря, я даже не знаю. Ну, типа, поворачиваешь внутреннее и типа стучишь. Это мне так сейчас вам сказали. Ну, не знаю, так, не так. Ладно, приступаем. Так, ребят, вот. Беру я, значит, так вот рукой. И она, смотрите, спокойненько вылазит. А то ее выбивать, выстукивать надо. Мне так сейчас сказали. Цилиндр снимать. Вот и все. Все, понесу я сейчас в контору. Отдам Механу. Пусть он едет за этой штучкой. Так, ну все, ребят. Соболь заправлен. Все, сейчас еду в город за этим подшипником. Подшипником называется, оказывается. То есть это втулки вообще не оттуда. Это значит, откуда-нибудь, ну, с других мест. Не отсюда вообще. Век живи, век учись, как говорится. Вот. Там я так посмотрел, там они вот такие вот такие шириной. То есть вот где-то вот так. Если куда вот палец забивается, вот где сейчас там палец, вытаскивать я его не стал полностью. Если вот с этой стороны смотреть. Вот видите, вот проушина, какая она должна быть. Видно вам, нет? Вон там. Какая она должна быть, по идее, вообще. То есть, ну, не широкой, короче. Пока ездит, думаю, шприц пока набить, чтобы потом намазать синей смазочки такой офигенной. Вот. То есть, видите, она вылезла. Штопор должен стоять. Есть риск под штопор. А его нет. Вообще даже не было. Ну, вот здесь что у нас? Там вроде все нормально. Вон втулочка, видите? Там втулочка. Вроде ничего так тоже. Я ее подмажу, конечно. Ничего характерного. Нигде, главное дело, этих нет. Ну, масленок, чтобы шприцевать можно было. Единственное, вот с той стороны, вот она стоит. Там цилиндр сам, и все. Ну, ладненько, что, ждем подшипник. Ну и заодно пойдем шприц набьем. Синий, хороший, с мазочкой. Вот такая бодяжка. Так вот. Шик. Кверху шприц, потому что на пружине. Под кассету. Ну, кассету дорого покупать. Будем набивать так. Раз. Потом опять так же. Дергаем. И снова. Да, может быть чуть-чуть воздуха, но там есть кнопочка такая, стравливать воздух. Она стравливается и нормально. Эх, и ветер, ребят, холодный сегодня вообще. Просто жуть. Вроде солнце, а холодно. Вот, как-то так набиваю я. Все, целый. Пришел в раздевалочку. Руки помыть после набивки шприца. Вот такая у нас раздевалочка. Здесь мы греем, обедаем, переодеваемся. Вальничек. Такой вот туалет. Так, ребят, день второй. Привезли мне подшипник. Блин, я вообще запутался. Со всеми этими советами, со всеми этими подсказками. Кто что говорит. Кто говорит, он должен быть полностью. Кто говорит, он у тебя так не вылезет, не выбьется. Надо снимать цилиндр, надо снимать там, блин, мне столько уже наговорили, у меня уже голова, блин, кружится. И вот в итоге что? Привезли вот новый. Точно такой же он и пополам. Ничего тут не лопнуто, оказывается. Вот смотрите как. Вот название его, видно вам? HSL70K. И здесь КГ БАЛ. И здесь вот смотрим, значит, что? Вот смотрим, видите повреждения? Это тот, который я снял. Царапины такие нормальные, глубокие. И снизу то же самое. Лично я, как понял, из всего вот из этого разбито, скорее всего, там ухо. Просто уже вот так выработка такая офигенная эллипсиса. То есть, вот, да, штопор еще взяли. То есть, получается, сверху, в этом ухе сверху канавка есть, чтобы заряжать стопор, а снизу просто ее нет. Ее просто залезало прям, ну, то есть, как будто ее прям на токарном станке стесали. И мое такое мнение, что вот эта штучка, весь этот подшипник, там вот так ходит, гуляет, давление, когда цилиндр начинает ходить туда-сюда, то есть его или сюда прижимает, ну и в процессе начинает вот так прокручивать там внутри. И в итоге вот такие повреждения и хруст, щелчки и тому подобное. Получается, нужно снимать цилиндр и делать ухо, то есть
его обрезать, или как там делают, я не знаю. И ставить другое ухо или наваривать. Ну, не знаю, как они там делают. Не буду вам лишнего говорить. Сказали ставить этот новый. И насколько хватит. Типа, как уже конкретно сломается, тогда повезем. А так, типа, по территории здесь хватит. А, да, вот еще. Ставим этот и, типа, вставляем, пробуем штопор и на прихватке, чтобы он, типа, там не вылетел. Ну, так. Начальство сказало сделать. Будем пробовать. Погнали. Так, ребят, вот солидольчика, или как литольчика, смазочки, короче, добавил сюда, под эту половинку и под ту, ну, чтобы они не выпадали. Вот и смотрите, еще разочек вам покажу. Вот она, канавка. И что здесь нифига нету. Убитый он уже давным-давно. И вот видите, следы уже здесь наносили. Вот капля, вот. То есть здесь уже, походу, вставляли, что пора. Вот. Приваривали, как говорится, капали, чтобы он не вылетал. Наверное, уже не первый раз меняют здесь вот этот вот подшипник. И уже просто перестали ставить, и все. Как-то так. Ну ладно, что, сейчас мы вставим. Не знаю, будем заваривать. Стоит вообще-то, не стоит. Все равно менять, короче, вот эту фигню надо. Все, теперь понятно. А столько было советов, столько было... Ой, каждый человек и каждый по-своему. Я уж сам начал думать, что все, придется цилиндр снимать, здесь не вынешь. Пока сам не посмотришь, вскрытие не покажет, не определишь. Вот, ребят, смотрите, вставил я подшипник, и смотрите, как он люфтит просто там. Вон, смотрите. И сразу выпадает. Сейчас попробую, конечно, штопор туда вставить. Но фиг знает. Он должен все-таки как бы, ну, действительно там сидеть крепко. Смотрите, а тут вообще прям... Ладно, будем пробовать. Сейчас я ставлю сюда все-таки штопор. Не знаю, будем обваривать, не будем. Да я думаю, незачем. Просто вставить и фиг с ним. Если потом опять захрустит, защелкает, все, просто снимать цилиндр здесь. Как они тут обрезают. И другой вот этот наваривают. Ну, я не знаю, как они там будут делать. Это уже я не смогу. Так, ребят, ну вы видели, да? Колечко я подточил, потому что мне так показалось, что там вот это, ну, оно толще, чем та вырезка, куда вставляется штопорное вот это колечко. Я его подточил, в итоге, вот видите, здесь зашло, ну а здесь не было этой канавки снизу. Вот, в итоге сейчас, как предлагает начальство, вот здесь капнуть. Ну, то есть, видите, вот здесь уже капали по кругу. Вот так здесь в основном, чтобы не вылетало. Ну и тут. И если начнет уже, опять же, так же хрустеть, щелкать и тому подобное, то больше нефиг вот изобретать, как говорится, велосипед. Просто нужно снимать и все, и везти в ремонт. Пойду я за сварщиком, сейчас он мне тут капнет, и будем забивать палец. Так, ребят, ну что, капнул сварщик. Ну, конечно, это фигня получается, вот честно. Это, блин, я не знаю, насколько это хватит, все вот это вот. У меня такое ощущение, что она отлетит сразу же. Вот как цилиндр только даст давление, и вся эта фигня подлетает. То есть, мало того, вот смотрите, даже, конечно, прихватывать. Видите, какая щель появилась? То есть, это кольцо начало сужаться. Ну, нагревается металл, и пипец. Она здесь вылетел, там вылетел. Ну, то есть, фиг знает. Как сказали мне начальство, сделать так. Сделал так. То есть, насколько хватит, а там цилиндр делать. Потому что это, ну, не дело. Это колхоз прям высшей категории. Так что так. Так, ну ладно, что, все, я тут сейчас чуть-чуть смажу здесь, тут, втулке там палец. И все, и начну забивать. И все. Так, ребят, ну что, все. Палец я забил, закрутил, прошприцевал. То есть, видите, здесь все. Ну что, давайте попробуем, испытаем. Будет хруст, щелканье. Конечно, оборотов мало, но испробуем. Смазки там и от души, да? Намазал. Так. Все вроде пока отлично. Доски надо убирать, то есть бруски. Так, ребят, ну не знаю, конечно, насколько это хватит. Конечно, это заколхожено, я с вами согласен. Колхоз стопроцентный. Но, блин, что делать? Сказали, что насколько хватит.
а там дальше цилиндр повезем. Ну что, будем работать дальше, буду держать вас в курсе. Ну а на сегодня все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, делитесь опытом в комментариях. Я собираю инструмент и поеду уже работать, а то там уже у всех все кончается. Всем пока, ребят, увидимся в следующем видео.